том, что этим рейсом полетит Алексей Навальный, знали, конечно, все, кто был на борту самолета. Оставалось только понять, где именно полетит политик. Мои источники сообщили, что это будет 13-й ряд. Ближайший, свободный к Навальному, оказался 11-й. Я взял на нем место Си. Журналисты сразу же обступили российского оппозиционера, как только он появился на борту. Но Навальный на все вопросы ответил лишь короткими фразами. Но просто сейчас, поймите меня правильно, я не хочу, чтобы вы себя чувствовали глупо, и я себя чувствовал глупо. Я не буду давать комментарии на борту, потому что это будет некрасиво по отношению к другим пассажирам. Но журналисты не отступали, и после взлета Алексей Навальный демонстративно надел наушники и включил на iPad мультсериал «Рик и Морти». К просмотру присоединилась и жена политика Юлия. На протяжении всего полета, который длился около 2,5 часов, российский оппозиционный политик Алексей Навальный делал селфи. В этом он не отказывал, раздавал автографы. С этим он тоже соглашался с удовольствием. Кроме того, ему дарили различные подарки. Например, одна из пассажиров подарила ему плюшевого медведя. С журналистами российский оппозиционный политик отказался общаться, но пообещал, что сделает это обязательно по прибытии в аэропорт Внуково. Также Навальный охотно откликался на просьбы людей передать привет жене, мужу, футбольным фанатам. Даже стюардессы не удержались. Бортпроводницы утверждают, что накануне полета никакой специальной инструкции им не проводили, а о том, что на борту будет оппозиционер, они узнали из прессы. Из своих источников в интернете мы видели, но могли также только предполагать, как бы точно мы не были уверены. Для нас каждый рейс особенный и важный, и сегодня мы работаем по стандартам нашей компании. На борту никто не высказывал явного недовольства. Напротив, пассажиры делились в полете своим мнением по поводу Навального и его расследований. Да, фолловер YouTube-канала Навального, я была даже рада, что я смогу увидеть его вживую и сказать спасибо. Честно, у меня такие были раньше двоякие какие-то ощущения на тему его личности, потому что, особенно после интервью у Дудя, мне казалось, что он такой достаточно резкий, я увидела в нем какую-то неуравновешенность. И сегодня, я не знаю, он зашел, и какое-то такое странное ощущение. Я никогда его не видела до этого, но реально он какой-то очень светлый. В это время репортеры ведущих телеканалов мира на разных языках снимали сюжеты прямо на борту самолета на фоне Алексея Навального. Полет подходил к концу, и мы начали снижение, чтобы приземлиться в аэропорту Внуково. Но в этот момент начал говорить командир корабля. И как только мы стали подлетать к аэропорту Внуково, командир корабля объявил, что Внуково по техническим причинам закрыт. Ближайший резервный аэропорт Шереметьево. В это время Алексей Навальный громко просил у всех пассажиров прощения, на что те ответили, что все понимают. Через несколько минут последовало и второе объявление. Наша безопасность является для нас безусловным приоритетом, поэтому мы следуем на запасной аэродром Шереметьево. После посадки в Шереметьеве все начали шептаться, неужели задержат прямо у трапа. Но мы спокойно вышли из самолета, сели в автобус, зашли в терминал аэропорта, и Алексей Навальный, как и обещал, дал первый развернутый комментарий. Я прилетел сюда и могу сказать, что я совершенно счастлив, что прилетел. И это мой лучший день за последние 5 месяцев. Я ничего не боюсь и вас призываю ничего не бояться. Спасибо большое, пошли на погранконтроль. На пограничном контроле никакой усиленной охраны. Все выглядит вполне обычно. Я успеваю пройти и снимаю происходящее. Границу проходят пресс-секретарь Навального Кира Ярмыш, жена Юлия Навальная и адвокат Ольга Михайлова. Алексея Навального задерживают на погранконтроле. Слушайте, я вас задерживаю, потому что вы находитесь в Русском. У меня здесь адвокат находится. Он обязательно проследует, если вы пропустите адвоката, да? Значит, везде пишешь о том, что требуешь меня. Я пока здесь. В каком статусе, Алексей? В каком статусе? Держись! Удачи, Алексей! Мы с вами! В то время, пока самолет кружил над Москвой, некоторые сторонники Алексея Навального успели приехать в аэропорт Шереметьево. Но и там не обошлось без задержаний. До аэропорта успели доехать около 100 человек. Они узнали, что Алексея уже задержали, но продолжали ждать его жену Юлию.
Выйдя из здания аэропорта, отвечать на вопросы журналистов Юлия Навальная не стала и направилась в сторону парковки. Перед тем, как сесть в машину, она поблагодарила сторонников ее мужа. Они настолько боятся Алексея, что закрыли, парализовали практически все полеты сегодня вечером в Москве. Подвели столько людей просто из-за человека, который прилетел на свою родину обратно. И самое главное, что Алексей сегодня сказал, что он не боится. Я тоже не боюсь, и вас всех призываю не бояться. Тем временем я еще долгое время оставался внутри аэровокзала вместе с адвокатом Ольгой Михайловой. Мы пытались выяснить, где находится Алексей Навальный и куда его увезли. В линейном отделе полиции аэропорта Шереметьево нам сообщили, что к ним политика не доставляли. Все то, что сейчас происходит, это, конечно, вопреки нормам действующего законодательства. Более того, каждый имеет право на адвоката. Нагло его увезти огромному количеству сотрудников полиции, объяснив тем, что вытолкав меня и сказав, что я уже пересекла государственную границу, по сути. При том, что они тоже пересекают ее туда-обратно, вы видите, ходят толпами. Уже поздно ночью соратник Навального Леонид Волков сообщил, что политик доставлен в отдел полиции города Химки.